Сегодня мы продолжаем наше путешествие в Каср-эль-Яхуд, расположенный на речке Иордан. Греческий православный монастырь, находящийся рядом с рекой Иордан, недалеко от Мертвого моря, принадлежит Иерусалимской православной церкви и имеет вид замка. По преданию, именно здесь евреи пересекли реку Иордан. От этого возникло арабское название объекта – Дворец евреев. По реке Иордан проходит граница между Израилем и Иорданией. Храм, находящийся на противоположном восточном берегу в Иордании, называется Эль-Махтаз. Именно здесь находится место крещения Иисуса Христа Иоанном Крестителем. До 1967 года это место, находящееся под контролем Иордании, посещали туристы и паломники. В ходе шестидневной войны в 1967 году Израиль занял это место. В 70-х годах доступ к месту был запрещен из-за его расположения в закрытой военной зоне. В 2000 году папа Иоанн Павел II провел богослужение в частном порядке у реки. Для паломников это место было открыто в 2011 году. Именно в Каср-эль-Яхуде находящиеся в Израиле паломники и туристы имеют возможность провести ритуальное погружение в воды реки Иордан в память о крещении Иисуса Христа. Теперь мы едем в национальный парк Эйн-Геди, основанный в 1972 году как один из важнейших резервов дикой природы страны. Через 1,5 километра будет заповедник, который я говорил, низкого уровня, где родники. Вдоль дороги можно увидеть плантации финиковых пальм. Парк расположен в Иудейской пустыне на побережье Мертвого моря, на восточной границе территории западного берега реки Иордан, контролируемой Израилем. Это место очень популярно среди израильских школьников. Источники в Эйн-Геди образуют небольшой ручей.
Высота над уровнем моря в парке колеблется от 418 метров ниже уровня моря на побережье Мертвого моря до 200 метров над уровнем моря на Иудейском плато. Парк является убежищем для многих видов растений, птиц и животных. Растительность включает травы и деревья из тропических, пустынных, средиземноморских и степных регионов. У водопада в оазисе Энгеди ты даже не можешь представить, что вокруг тебя пустыня. В жару очень приятно погрузиться в ванны, расположенные выше водопада. Среди млекопитающих относительно многочисленные нубийские козлы, распространенные в скалистых пустынях Израиля, Иордании, Саудовской Аравии, Омана, Египта и Судана. Также можно увидеть много доманов, небольших травоядных млекопитающих. Кибуц Эйн-Геди благодаря большому количеству пресной воды выращивает много разнообразной сельскохозяйственной продукции. В Мертвом море удалось покупаться только на обратном пути ночью у термальных источников, температура которых в некоторых ваннах около 70 градусов.